Всем хорошего дня и времени суток. Мы хотели бы дать небольшое свидетельство о служении Мишель Сайдлер, которое было у нас прошлой осенью в нашей церкви. И мы пригласили Мишель как пророческого человека, как пророка, для того, чтобы исполнить Писание, которое говорит, что церковь, она основывается или строится на основании апостолов и пророков. И мы хотели дать небольшое свидетельство относительно того благословения, которое мы пережили, я лично как пастор, моя супруга, и как церковь, просто выразить признательность и благодарность Мишель и Господу за ее служение в нашей церкви. Сразу скажу, что что-то такого сверхъестественного, неординарного не произошло, но, знаете, все равно я хочу сказать несколько слов, и основываясь на Слове Божьем. Я признаю пророческий дар, который Бог положил на Мишель. И вы знаете, в Библии есть одна история, где это записано в Деянии, 15 глава, где Иуда и Сила, будучи также пророками, обильным словом преподали наставление братьям и утвердили их. То есть, несмотря на то, что Мишель, она двигается в пророческом даре, знаете, еще она несет атмосферу открытых третьих небес. Это то, что мы пережили, когда она просто делилась словом. Просто действительно мы получили вот то, что описано в Деянии, что она утвердила братьев и сестер, она утвердила церковь, она принесла вот эту атмосферу третьих небес. Это то, что свойственно ее служению, и мы пережили огромное благословение. Конечно, она несет и пророческое откровение, и я лично получил личное пророческое слово, и я также был благословен и еще раз утвержден. Поэтому я благодарен Богу за Мишель, и мы были как церковь благословлены и утверждены. Что-то произошло в духе, какой-то сдвиг произошел у нас в церкви после ее приезда. Поэтому огромное большое, Мишель, и пусть Бог благословит тебя и использует могущественно дальше для тела Иисуса. Мишель, я была очень благословлена твоим приездом, и сейчас я читаю твою книгу. И когда я читаю историю твоей жизни, Бог останавливает меня и показывает какие-то моменты, над которыми мне нужно поработать в своей жизни. Поэтому твоя книга – это практическое руководство. Я работаю над собой. Поэтому спасибо тебе большое. Я очень благословлена. С любовью из Украины. Пусть Бог благословит тебя, Мишель. Любим. Любим. Приезжай еще.